Этот кот спасал солдат и летчиков, и не только. На одной из зенитных позиций Красной Армии жил рыжий кот по кличке Рыжик. Его нашли в Белоруссии в одном из разрушенных домов летом 1944 года. Кот сразу вошел в расчет батареи и стал оберегать солдат. Бойцы заметили, что еще до звука моторов Рыжик замирал и смотрел в небо. И если он начинал беспокоиться, ждали самолеты. Самый интересный случай произошел в апреле 1945 года, когда война почти закончилась. Батарея отдыхала. И вдруг кот вскочил, шерсть дыбом, взгляд строго на восток. Странно, там тыл и Москва. Но спорить не стали, зенитку развернули и просто ждали. Через секунды появился наш истребитель. За ним вплотную немецкий самолет. Двойная очередь, и Фоккер ушел в землю. На следующий день прибежал спасенный летчик с подарками и вопросом, как вы вообще догадались. Ответ был простой. Его спас кот. Рыжик прошел с бойцами через многое, и в конце войны его забрал старшина и увез кота обратно в Белоруссию на его родину.